таким удовольствием ели елку, что пошел аромат даже. Вообще-то это пихта, конечно, а не елка. Вот так мы любим все зеленое. Чистюльки мои. Деревенская жизнь городского пенсионера. В этом и заключается. Кто хочет жить в деревне, на пенсии, и наслаждаться криком петухов и вот такими стадами. Малышат, индоутят, милости просим в деревню. Ну вот, затрещало сельское хозяйство на все лады. Вот так мы и живем в деревне. Ой, какие красавицы все. Песни поют. Трактора гудят, газонокосилки. А петухи на все лады. Ох, и со всех сторон. А мы чистимся и чистимся. Чистимся и чистимся. Вот такие мы чистюли. Хорошо в деревне летом. Продолжать не буду. Все знают продолжение. И это на самом деле так и есть. Хорошо в деревне летом. Стада индоуток, полчища кур, у кого-то коровы, у кого-то свиньи. Наслаждайся, не ленись. Ну а тем, кому лень, в деревню ехать даже и не стоит. А нам не лень. Мы работаем целый день. Ну вот и все. Всем пока. На пенсию все в деревню. Отдыхать. Всем удачи, всем добра. Пока-пока.